Всех приветствую, друзья! Сегодня в морской приехали поискать судака. Что из этого выйдет, смотрите. Вот, друзья, приехали. Забрасываем. Народу нет, полавливает пока с утра. А я не знаю. Может, не вчера. Ну, хрен его знает. Может, вчера. Да. Угу. Народ двигается. Ну, единичные вообще поклевки. У нас пока ничего не было. В том году-то сколько налима было, да, попадалось, сколько в Щукино. А в этом году-то нет. За всю зиму не слышал, чтоб налима вытаскивали. Ага. Сейчас ко мне придет за глазом. Друзья, первая поклевка за сегодня. Глянь, еле-еле. А? На ратлин. А? Нет. Он с чешуей, это немовский-то вот это. Он промахнулся, я его снаружи подбагрил. Вот так люди рыбачат, на самолетах летают. Вон. Ну, что-то говорят. Идиоты. А? Ну, вот, друзья, сейчас вытащил. Хорошенький такой судачишка. Вот. Вот, друзья, еще поклевочка. О, глянь какой. Хороший судачок. Вообще отличный.
друзья, окончили рыбалку. По итогу напарника одна поклевка, один судачок. У меня 3 поклевки, 3 судачка. Ну, судачок хороший, где-то грамм по 500 такой. Ну вот, итог сегодняшней рыбалки. Завтра снова выезжаем в морской. Смотрите дальше. Я всех приветствую, друзья. Снова мы сегодня в морском, день второй. Смотрите, что из этого получится. Что ж, друзья, первая поклевка за весь день. А? Зелень. Попали на раздачу небольшую. Судачок зачетный. Грамм 400-500, наверное. Уже под вечер. Так целый день вообще поклевок не было. А? Одного поймал. Блять, взял, он затоптал. В этой еще ни одного не было. А? Ну и в той, конечно.
Опять Можно еще раз? забери. Судачок поклёв. Прям в жабрину. Нет, подходит, берет. Нормальный судачок, не судачок. Хороший. Сегодня целый день проездили. Вот, до 4 часов поклевки не видели. Сейчас лунок набурил, хожу по лункам. Нет, клюнет. Глубина подо льдом где-то метр. Глаз сожрал, да? Ну и все. Леха несется. Леха несется. Ага.
Вот, друзья, сегодняшний наш улов. Вот так вот. Мы сегодня оторвались за всю зиму. Ну вот, друзья, закончили рыбалку. Теперь трудовая неделя. Сегодня отловились прям хорошо. До 4 вообще поклевок не было. После 4 рыбу нашли. И до 7 поклевало чуть-чуть. И там, но все равно хорошо половили. Мы очень довольны. Так что оставайтесь на канале, подписывайтесь, ставьте лайки, комментарии. Всем пока, до новых встреч.